Реально можно выпустить с карты? И что? Вы реально служите, прикольно? О, смотрите, разгон очень сильно набрал. Куда это я долетел? So <music> <could be> <музыка> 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 Всем привет! від на каналі Sonic Play. І сьогодні ми з вами будемо брати в гру е Про ось таку от машинку. Да. Е ви, я, як поняв, не хочете, щоб я знімав гру Car Simulator M5. Я, значить, поки... Давайте подивимось, значить, ось цю ігру Вона, я так поняв, невелика ще. Так ось сюди ми можемо їздити, як ви тут бачите. Так. Да. От. Повертать мы можем, это что? А, это в замедленном времени ехать. Это, как понял, менять вид от лица. Ого, смотрите, ничего себе, тут даже такая камера есть. ой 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 И в забор случайно ударился. Ладно, давай-то поедем дальше. Я не знаю, что тут в этой игре нужно делать. Тут вот, я, как понял, она невелика. Давайте вот так вот ездить, потому что так самое проще всего. Мы в этой игре, на жаль, еще не сможем выйти с машины. Мне конечно, вся игра очень сильно маленькая. Я не знаю, почему эту игру сделали очень сильно маленькой. Прикольно. Давайте доедем до конца карты, посмотрим, что там находится. То я не знаю, чья эта карта бесконечная, чья... Сколько она, и каких она тут размеров. А вот то вроде бы это уже и конец. Mm -hmm. Да. Жалко, конечно, что тут в этой игре нету карты. Я смотрел бы, что тут а и куда нам идти. Да, это все конец карты уже. Что мы... А что будет, если я выпаду из карты? Реально можно выпасть с карты. И что? Я выпал из карты. Ой. Ладно, я выпал из карты, це это прекрасно. Давай. Ладно, я на... Я распущал заново. Давайте подивимось, куда я давайте теперь всю сторону поедем. Потому что в всю сторону ще не їхав. Цікаво все-таки, що в цій стороне. Я думаю, ми цю ігру сильно довго не будемо дивитися, бо тому що тут, в принципі нічого такого великого немає. Тож поэтому ось так от. Да. Опять ми випали з карти, тут ось смотрите, какая-то большая территория уже. Реально, слушайте, прикольно. О, смотрите, разгон очень сильно набрал. Куда это я долетел? Реально прикольно. Тут там можно паркурить жестко, вот так вот. Перепрыгивать все горы и все остальное. Ну, давай, переворачивайся. Вот, все, мы перевернулись. Куда нам дальше? Так, ну в той стороне город. Давайте, может, по этой тропинке поездим, посмотрим, что в этой тропинке. Куда она нас приведет. Это то дуже сильно всякая все-таки. Ладно, да, друзья, я как понял, эта игра не такая сильно уж интереса, тут нечего делать. Ой, господи. Ну я опять выпаду сейчас из карты. Давайте на этом и видео заканчивать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите какие-то комментарии. Мы сегодня с вами в такую странную игру. Потому что на этом все. Всем пока-пока, побачимся.